Вітаємо вас, ми зараз знаходимося перед Нафтогазом. І е, е, я хочу пояснити, чому ми тут знаходимося. Ви всі знаєте, що більше мільйона людей не можуть розвинути свої автомобілі, і влада нам закидає те, що ми, е, ми е, не доплачуємо якісь кошти там, у пенсійний фонд, про те, що е, ми маємо там, наповнювати пенсійний фонд і при всьому цьому. Навіть тоді, коли люди платять за розмитнення за завищеними ставками, більше мільйона просто не мають змогу розмитнитися за цими завищеними ставками, що ми бачимо в нашій країні. Декілька днів назад Олег Ярошевич вийшов в ефір і показав ті факти корупції, які знаходяться зараз на митниці. Наші хлопці щодня знаходяться на митниці і збирають факти докупи. І ми розуміємо, що в принципі нам закидає те, що пенсіонерам беруть наші кошти і пенсіонерам передають для того, щоб були збільшені пенсії. А в цей же самий час ми розуміємо, що на дні тільки митниці. Можна підняти ці ціни на не ціни, а зарплати пенсії нашим пенсіонерам декілька разів. То виникає питання, а чому, начебто, нас звинувачують автомобілістів, тому що ми якісь там податки не доплачуємо і в цей же час на митниці є. Колосальні корупційні схеми, якими ніхто не займається. Але щоб вам було зрозуміло, це не все. У нас майже кожна сфера нашої економіки має такий ресурс корупційний, там, де можна збільшувати пенсії нашим пенсіонерам декілька разів. Бюджетникам збільшувати зарплати. От зараз саме ми знаходимося біля Нафтогазу, і в чому ситуація, щоб було зрозуміло, лише одна людина, це Обелів, це глава Нафтогаза, має південь. Майже півмільярда зарплат всяких надбавок і так далі, для того, щоб на півмільярда одна людина жила. От ми маємо зараз з нами представника Автоєвросили, людина, яка має першу категорію інвалідності, і в принципі без автомобіля вона не може пересуватися повноцінно, не може рухатися. І от таких, от ми тільки що порахували, що за, за ті кошти, які е, отримав тільки один кобелів, можна було би вирішити ну, більшої частини, не більше, а великої частини таких же інвалідів питання. Тобто ми порахували більше трьох тисяч таких людей, змогли би вирішити питання тільки з одної зарплати одного чиновника. І я просто хочу, щоб ви сказали пару слов. От як е, що ви зараз маєте? Е, и сколько вам нужно заплатить, и сколько эта людина отримает одна на себя. Вот просто поделитесь, пожалуйста. Уважаемые автомобилисты, уважаемые э, сограждане, я и здесь присутствую, э, в первую очередь, из-за того, что возмущению нет предела. Доход одного человека покрывает возможность обеспечения транспортом 3-4 тысяч и да. Причем в э, условиях больших городов, мегаполисов, в равной степени все, удаленных мест для инвалидов, транспорт ⁇ это средство выживания. И без него, без возможности перемещаться, без возможности обеспечиваться, без возможности, без возможности попасть в больницу, без это, <говорит> это просто невозможно увидеть <говорит> этот уровень коррупции, <городского, говорит> <этот> уровень унижения <говорит> <говорит> населения. где <говорит> <И, говорит> кажется, что мы <говорит> должны или объединяться, <«Прият> и искать пути, <говорит> и, и, пойду, и решать, и, и, и не только решать, а и заставлять решать другие вопросы, законодательные. Правительственное решение а, ну, участников, какого ну, явно противоречим, явно уровень ниже уровень ниже еще огромную часть населения Украины. И это и пенсионеры, это и инвалиды. И... и я на коляске. Я не знаю, что не не это такое. На фоне этого да, вот. Ну, единственный что, И нам объединяться. Э, да, я хочу сказать, что Батя э, один такой. Что, Батя. Значит, значит, э, я хочу сказать следующее. У нас отсутствует э, поддержка какого-нибудь, какого какого-нибудь там политика, партии и так далее. Но мы хотим э, сказать одну такую важную вещь. Если э, политики позволяют себе рассказывать о том, что Якобы автомобилисты чего-то не доплатили, и, и принятием каких-то законов по растаможке они создали справедливость, то мы тогда тоже в свою очередь требуем справедливости. Мы требуем справедливости, чтобы были вскрыты все коррупционные схемы. Если один человек может себе позволить получать от государства полмиллиарда долларов, так давайте обратимся наверх. Привет. Так давайте обратимся в ДБР и, и сделаем расследование, почему такое стало возможно, чтобы один человек получал. Пол миллиарда личных личного дохода. Давайте э, нефтегаз это всего лишь только одна из э, организаций, которая может обеспечить дополнение в бюджет и которая может наверное, обеспечить увеличение пенсии нашим пенсионерам. Раз мы уже занимаемся справедливостью, раз мы делаем законы, как нас убеждают, что они справедливое, когда украинцы должны оплачивать 200% стоимости от автомобиля, а вот мы показываем пример человека, который... Я думаю, даже 30-40% будет тяжело заплатить. Нужна поддержка. А как-то это будет а, реально. Но хоть как-то это будет реально. А здесь речь идет о 200%. Так давайте поскрываем коррупцию, которая есть на таможне которая есть в нефтегазе, которая есть в других сферах которые мы тоже будем скрывать. И мы обращаемся к, э, к нашим народным депутатам, мы обращаемся к президенту, мы обращаемся к кабинету министров. Если, если говорить про справедливость, давайте эту справедливость наводить везде. Мы понимаем, что на таможне, нефтегазе, в других сферах деятельности скрыто столько денег, которыми можно обеспечить повышение благосостояния э, наших пенсионеров, можно э, повысить зарплаты бюджетникам, и мы э, со своей стороны э, загнаны в такие условия, когда нас ставят перед фактом, что мы должны оплачивать 200% стоимости автомобиля. Тогда и мы, в свою очередь, будем своими акциями посвечивать и ставить вас в такие неудобные условия вашими же органами прокуратуры, ДБР и всего прочего, чтобы вы отвечали за те схемы, которые вы, на которых вы обогащаетесь. Мы все знаем, на каких автомобилях вы ездите. Мы все знаем, что вы рассказываете там про э, доступную растаможку, э, когда люди не могут насобирать там 2-3 тысячи долларов, а ваши автомобили стоят 50-100 тысяч долларов. То наш ответ простой. Вот такие акции, вот, э, которые делают сейчас ребята на границе, которые мы здесь подсвечиваем. Таких акций у нас будет довольно много. Мы с ребятами подготовили обращение к президенту Украины, к премьеру, написано от своей руки, и мы будем участвовать во всех таких мероприятиях, которые вскрывают те схемы, где вы зарабатываете. Поэтому раз уж мы начали по справедливости, то давайте справедливость э, на, э, налаживать везде. И у нас, возможно, как раз и будет сейчас тот реальный шанс, не ожидая президентских выборов, не ожидая парламентских выборов, а прямо сейчас, скрывая коррупционные схемы, уже выполняет все эти поручения, которые мы сейчас так много видим на экране. Поэтому вот наше обращение, которое мы подготовили. Мы просим всех людей, которые слышат, присоединяться к таким акциям, если у вас есть факты коррупции, которые вы готовы предоставить мы как общественная организация с теми депутатами которые нам сейчас тоже помогают писать прямые обращения напрямую минуя всякие там бюрократические э, лазейки сообщайте нам э, на наши телефоны горячей линии и мы с радостью будем э, приходить в, по тем фактам которые вы, вы будете нам озвучивать для того чтобы мы совместно смогли вот эту гидрокоррупционную победить Потому что это касается сейчас напрямую нас, и это касается наших родителей и всей нашей Украины. Поэтому помните, что вместе сила и только объединившись вместе, участвуя в раскачивании вот этих коррупционных схем вместе, мы сможем получить и то, что нам нужно. А я подчеркиваю, нам нужно очень простые вещи. Если мы получим растамаживание в районе 30-40%, мы сможем наполнить и пенсионный фонд. А если мы присоединить сюда те доходы, которые кроются в коррупционных схемах, таможня, на и так далее, мы сможем увеличить и пенсии, и зарплаты и все прочее. Поэтому, ребята, продолжаем бороться вместе сила. Давайте скажем вместе сила. Есть вместе! Сила! сила.